Ну, на самом деле, соперник из тех, которые у нас были сегодня, более организованный, более такой дисциплинированный. А вот, конечно, погодные условия влияют на, на игру и на состояние ребят. Но в первом тайме, если мяч достаточно медленно двигался, много было игры поперек и назад. Команда соперника успевала возвращаться, и практически ничего нам не далось в первом тайме сделать у своих ворот, а на контратаках пару раз нас поймали, но поймали в плане того, что много было технического брака. Кто-то быстрое решение не принял, кто-то не остановил мяч, вот так что. Но второй тайм показал, что все-таки и силы у команды есть, и когда мяч начал быстрее двигаться, начали быстрее двигаться футболисты и начали появляться моменты. Цей суперник схожий на кілька команд украинского чемпионата. После потраты мяча сразу все 11 игроков повертаються за линию мяча. Это такий спарринги перед ну Конечно, мы тоже готовимся к чемпионату. Тоже. Так что мы знаем, что... Процентов 80 игр нам придется играть против команд, которые будут сразу при потере мяча отходить за линию. Но показательный момент был с Гонсалесом, когда мы перехватили мяч на своей половине поля. И была свободная зона играть вперед. А вот он подождал, пока все вернулись. И мы, чтобы перейти в быструю атаку, мы перешли в позиционную атаку. Здесь нужно на самом деле, использовать любой момент, чтобы отрезать эту группу игроков в команды соперника. Нет, но ну он вышел, на самом деле, он усилил игру. И у него был и не один момент. Самое главное, что он находит эти моменты, он чувствует, когда нужно идти в опережение, когда нужно где-то за спиной защитника. Так что ну, интеллект футбольный достаточно высокий у него. У нас на каждой тренировке присутствуют тактические упражнения. Так что здесь мы говорим, что работаем над всеми компонентами, как тактическими, завершения и переход из атаки в оборону, из обороны в атаку. Так что все это в комплексе.